І срібло. і срібло я носила більше 15 років, всяке індивідуально. Ви бачили дуже багато у мене срібла. Ну щось в мене при Це Я почала носити золото. По-перше, вибрала старе, що в мене було, і почала його одягати. І, Як сказала моя одна знайома людина, вона сказала, що просто мій організм хоче більше захисту. И зараз я в золотому магазині попросила нашого директора, і вона мене зв'язала з людиною, яка цим живе. Яка все розуміє про каміння, яка все розуміє про золото. Сюди вже багато разів я приводила своїх підписників із Америки, звідки хочеш. Вони купували, а я ні. І нарешті прийшла я до цього. По-перше, у мене багато було з собою золота, яке здавно-давно в мене є. Я принесла до них. По перше, дивіться, все почистили, прийняли старе, купили нове. А, я Дуже гарно віднеслася до білого золота, яке теж от колись не любила. І я взяла речі з білого золота беру. І хочу вам сказати, я не знаю. Я от як, коли я почула все те, що потрібно знати про срібло, про золото, про каміння, тоді я зрозуміла, що і як. Так що золото. и тому организм захотел больше оберегу. тому Так, вы расскажете да, мне это про султанит, этот султанит, султанит. Камень, который 10 лет назад добыли да, в Турции. Угу. Она в золоте. 585 проба, 14-каратный. У красиво. него 4-5 цветов, у меня цвета. <гас> как камень Александрит. Очень красиво. Да, Александрит, сейчас он редкий камень. Хорошо, Алексей... а когда он на женщине тоже так меняет? Конечно, на улице он розовый, да? зависимо от цвета, розовый, Очень фиолетовый, красиво, зеленый. Да? он меняет цвета. Супер. Очень такой благородный камень. Угу. Можете носить с удовольствием. Позитивная энергия. Так, вы мне еще расскажите про историю, откуда он пришел? Да, султанит. Э... С украинцам будет интересно. Да, султанит этот камень откуда пошло? Султан Сулейман Хурем. Курем носила этот камень в кольце. Оттуда пошло камень султанит. Супер. Да, пошли. Так, султанит с бриллиантами очень красивый. Да, красиво. 585 проба, 14-каратный. Может, как цвета меняет. Да. Вот, Мы выбираем. Вот здесь белая. Можно вот такой вариант сюда, только в белом. Он ну, же... тоже красивый. Да. Мои дорогие подписчики. И... ось выбрала вот такие наборы поняла все и ось такие есть вот такие Ицкович. двойные да ну да красиво. есть вот такие двойные угу. тоже дорика это новые модели этого года угу. да. а есть допустим вот этот который я вам показывал угу. один в один только в белом будет угу. я поняла красиво. здесь можно звенья добавить что фиксация была можно меньше можно больше угу. сделать 585-го 14-й сертификат гарантии 5 лет. В течение 5 лет то, что вы покупаете, имеете право на любое изделие обмен сделать. Супер, просто золоте. Так. Один в один будет такой. Да, есть. Или же. Или же вот такой. Такая нежная. На поседневку. Угу, Только будет красиво. в белом цвете Здесь просто три цвета идет Белое, желтое, розовое 585 промо угу. 14 каратный Не могу определиться Или вот такой Ну и вот этот очень красивый Да, красивый, почему? Потому что здесь в белом золоте Они чуть побольше да. идут Вот эти угу. вставки а угу. эти мелкие, ну, она да, когда будет в да. белом, будет еще красивее. Красиво, да, очень нравится мне этот. Ну, почему вот эти круглые звенья, она подходит сюда? Да, вы думаете, потом я не знаю, как оно в белом. Ну, выглядит. я вам просто показываю, угу, к, э, угу. выбор, выбор за вами стоит. Да, да. да. Можно такое. Угу. Поняла. Так, размеры нам выбрать, я только ну. примеряю. Мне не ось ой, все такие набор серии. девчат, як вам? Дуже классно, да. И мы выбрали, не, не знаем мы какое колье, да? Есть вот такое, Ну вот это да, бренд. Угу. Браво. Угу. И с этим что делать? Вот с этими что делать нам? Как нам с Есть вот такое колье, колье. Это колье к этому комплекту. Да. Очень красиво. Здесь с камнями. Угу. Сваровские. Здесь без камней, чисто в золоте. 585 проба. Угу. Ну что, мои хорошие? зупинилась я на Остему наборе. вам? Тоже гарный. Есть. И на Остему. И вот у нас. Біле золото у нас це почечка і браслетик. Браслетик мені порадили ось так і залишати в такому різних е, кольорах золота. Думаю, що буде дуже класно. Як ви думаєте? Мої дорогенькі, подивіться, принесли мені ще один набір. Отакі сережки. Да? І це, що я вибрала. Що ви скажете? А мне? <laughs> а мне, мороз потилый да, короче, краса. И сюда оце вот Дивіться. офигенно. Меня ну ось, мои хорошие. <laughs> вот у нас. Меня не видно. Но, видно. Uh, всем видно. Всем, всем привет. Всем привет в Украину. В Украину. Да. да. Украину. Короче. Вот этот мы, давите, ну просто уникальная речь. Хочу сказати вам, що якщо ви хочете, щоб вас не обманули і дали по бутиках не купуйте, є місця, приведу вас за ручку. Мої хороші, є місця, де ви просто будете задоволені. Отак, дивіться, ви точно будете надійно, гарантія є. Пять лет будете приездить, чистить и еще себе докуповувати вот такие интересные вещи.